Легкие дышат, сердце стучит, сердце стучит, сердце стучит. А голова? Голова предмет темный и исследованию не подлежит. Мудро. Видите эту вилку? Ну, Хотите, я ее съем? Но если говорить откровенно, зачем? Зачем? ну, вы же, конечно, и фарфор можете употребить. Зачем? Чтобы ваш авторитет не уронить. Я бы мог вас испепелить. Долбом об оглобль. Отбить! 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 Легкие дышат, сердце стучит, сердце стучит, сердце стучит. А голова? Голова предмет темный и исследованию не подлежит. Мудро. Фу! Замечательно. Не надо. Фу! Зачем? Это от души. Я вам про что толкую? Жуткий город, где вот Avec plaisir! Наступает критический момент. Содом с Гоморрой. Федосия Ивановна, Откушать изволите? Ну, кровь с молоком. не прогадаете. Это тебе не вилку сглотнуть. Я бы мог вас испепелить. Долбом об оглобль. Отбить! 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 Легкие дышат, сердце стучит, сердце стучит, сердце стучит. А голова? Голова предмет темный и исследованию не подлежит. Мудро. Легкие дышат, сердце стучит, сердце стучит, сердце стучит. А голова? Голова предмет темный и исследованию не подлежит.